Всем привет! Сейчас мы будем делать замечательный чернослив. Для начала сливы нам необходимо помыть под проточной водой. Мы их хорошенько вымываем. Теперь, после того, как мы помыли сливы, нам необходимо содовый раствор приготовить. Одна столовая ложка на литр воды. Берем большую кастрюлю, кипятим в ней воду и добавляем соду. Теперь нам необходимо сливы погрузить в эту воду. Все, наша вся слива в содовом растворе. Ей там необходимо побыть около минутки. Ну, не кипятить. Все, истеченное время прошло. Теперь необходимо наши сливы достать из содового раствора и окунаем под холодную воду когда наша слива подостынет необходимо будет с нее вытащить косточку на сливе образуется белый налет отсюда это ничего страшного вот таким вот образом будем улаживать нашу сливу на противень Все, наши сливы подготовленные, они все без косточки, красиво уложены. Теперь нам необходимо поставить их в духовку на 3 часа на 50 градусов. Вот наша слива томится в духовочке. Потом мы ее достанем, дадим ей возможность остыть, перевернем. Если будет необходимо, мы сольем лишний сок. И опять поставим в духовку на 70 градусов. Опять на 3 на 4 часика. Наша слива вялилась уже два раза. Сейчас я ее буду ставить третий раз. Второй раз я ее ставила на 70 градусов на 4 часа. Сейчас я ее тоже поставлю на 70 градусов, чтобы она не сильно усохла. И подержу часика 4-5. Чуть позже я покажу вам конечный результат. Наш чернослив практически уже готов. Больше в духовку я его ставить не буду. Видите, он такой уже красивый. И, я думаю, довольно-таки вкусный. Еще несколько дней я его подержу на улице на солнышке, чтобы он немножко обветрился и не прилипал к рукам. Прошло два дня, и я наш, я из чернослив собрала и положила в стеклянную стерилизованную баночку.